на 175 улице, и оттуда будем рвать когти через мост в Нью-Джерси. Маш, ты обещал быть кинооператором. Закрываешь камеру. Какая она закрывающаяся? Она сейчас снимает? Она сейчас не надо ничего нажимать, чтобы она снимала? Мы даже будем там сесть на дорожку еще. Ну, какую еще дорожку? На ту, по которой мы будем ехать. Окей, ну давайте сейчас уже остановим, не надо как Нет, бы... ну ты же знаешь, там рельсы как бы, она не становится. Как выключать? А, вот, play, record, что?